Цитаты про весну. Одна ласточка не делает лето, но одна стая гусей, прорезавших мрак мартовского неба, это весна. Альда Леопольд. Весна неизбежна, ну как обновление, и необходима, как просто весна. Владимир Высоцкий. Весна, кто ж ее не любит? Самый захудалый паршивый голубчик по весне охорашивается, добреет, на что-нибудь там надеется. Татьяна Толстая. Весной в каждом из нас просыпается маленький человечек, очень нежный и ранимый, жаждущий солнечных лучей, улыбок и объятий. Олег Рой. Весна – это время надежды. Неважно, через какие трудности вам пришлось пройти, бутоны и цветы дышат жизненной силой и вселяют в нас желание жить дальше. В этом прелесть весны. Чудесная пора года, не правда ли? Касира Такеда. Весна – это такое время года, когда очень хорошо начинать что-то новое. Харуки Мураками. Весной, когда земля оттает, люди тоже как будто становятся мягче. Максим Горький. Бывает, что-то не клеится, плохо выходит, и в то же время чувствуешь что-то хорошее. Вспомнишь о хорошем и поймешь, это весна. Михаил Пришвин. Судите о своем здоровье по тому, как вы радуетесь утру и весне. Генри Дэвид Тора. Каждую зиму я удивляюсь, как можно жить не в городе. И каждую весну начинаю это понимать. Пол Палмер. Если вам понравилось видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на канал. А еще не забудьте рассказать о канале друзьям и поделиться с ними видео.